Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу, как построить камин в Майнкрафте. Итак, погнали. Сначала нам надо взять липкий поршень. Ставим липкий поршень. И теперь камень нижнего мира. Ставим камень нижнего мира. Вот так. Я забыл стенку сделать. Сейчас я быстро сделаю стенку. Быстро. Очень легко. Сейчас быстро. Зрители ждут. Итак, сейчас я быстро построю. Итак, ну, где-то вот такой сейчас. И здесь еще поставить надо. Итак, вот у нас получилось так. Теперь берем кварцские блоки. Итак, вот мы берем кварцские блоки, ставим вот так, красиво. Вот так. Здесь надо взять кнопки. Так, берем кнопки, вот они. Так, здесь ставим кнопку и тут оставим кнопку. Итак, теперь мы находим липкий поршень. Ломаем блоки. Итак, вот они наши лаки-блоки. Липкий поршень. Вот, все три. Теперь мы берем повторить. Так, вот он. Ставим повторитель. Stone. Вот он. И проводим его. Вот так. Вот здесь. Еще ставим здесь кварцский блок. Вот так. И ставим redstone. Итак, теперь проверяем. Вот так у нас должно получиться. Итак, дальше мы ставим здесь блоки. Итак, берем повторитель, берем redstone. Итак, мы вот забрали redstone и ставим опять redstone. Итак, теперь проверяем. Видите, ничего не получается. Теперь здесь ломаем 3 блока. Теперь берем раздатчик. Вот у нас раздатчик. Теперь ставим раздатчики вот так. И берем огниво. Итак, мы здесь ставим огниво. Итак, вот он. И тут огниво надо поставить. И тут. Итак, вот мы поставили огниво. И теперь мы проверяем, что у нас получился. Вот так у нас получился камин. Итак, давайте мы его украсим. Итак, мы берем стеклянную панель и так ставим. Итак, вот у нас получилось. Теперь мы берем кварцскую плитку. Вот она, наша плитка. И у нас так. Итак, друзья, вот я тут украсил наш камин. Вот. Итак, приступаем к стульям. Вот и здесь я уже покрыл. Здесь можно зайти. Вы тоже можете так делать. Очень легко. Итак, пошли стулья делать. Итак, вот мы ставим сейчас плитки вот такие. Можно любые использовать, даже кирпичные. Ну, лучше кварцские плитки, так лучше. Итак, ставим кварцские плитки. Берем деревянский люк. Делаем вот так. Сейчас. Если получится. Вот так. Вот так.
И вот так. Мы это сделали. Теперь второе. Немножко надо ближе. Берем опять кварцевые блоки. Ой, не блоки, а плитки. Вот так. Теперь мы берем деревянский люк. Делаем вот так. То есть не вот так, и так, а в другую сторону надо. И вот так. Нам и как выключить этот камин? Вот здесь две кнопки есть. Это выключатель, а этот включатель. Вот такой у нас камин получился. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и всем пока.